Пробурена очередная скважина. Готова собираться. Короче, в гараже жековские снимают. Никогда бы не подумал, что ЖЭК снимает участника гараж. Немножко тут воды налилось, но уйдет. А тут поставили свои тачки. Мы не можем выехать. Поэтому собираться уже будем завтра. Так, штанги уже собраны в прицепе. Водичка вот там вот далеко льется. А вот там между колес ливневка. Глубина небольшая, 15 метров. Но здесь была задача технической воды. В будущем планируется поставить что-то типа маленького бетонного заводика. Вот тут вот так техника стоит. А мы втиснулись вот туда вот. Сейчас будем собираться и домой. Всем спасибо. Помощникам спасибо. И всем пока-пока. Хорошего дня.